Ты только берешь вилку и уже чувствуешь этот взгляд. Перед тобой сидит самая голодная собака на планете. По крайней мере, она хочет, чтобы ты так думал. В ее глазах боль, тоска и укор за каждую секунду, что ты жуешь без нее. В комнате становится тяжело от громкого страдальческого вздоха. Потом лапа мягко ложится на твое колено, вежливое, но настойчивое напоминание. Затем облизывание губ, словно впереди не просто еда, а последний шанс на выживание. Ты держишься, напоминаешь себе, что не должен делиться. Но рука уже сама отламывает кусочек. Собака получает свое, но не уходит. Она ведь знает, ты сдашься еще раз.